Уход с газа. Как ты принял это решение? И я понимал, что это часть пути как бы. Ну и, в принципе, опять же, амбиции продюсерские мои. Очевидно было, что я хочу свою компанию как бы сам вообще пройти через этот бизнес, попробовать как минимум. Мы много, опять же, с тем же Колей про это разговаривали. Советовался где-то у него, и Колян мне сразу вообще при первом же разговоре про это сказал, что «оно тебе не надо вообще». Но я понимал, что это муторная история абсолютно, сплошная морока, как бы, но мне вот хотелось все равно свой опыт иметь. Сейчас я уже понимаю, что надо было, наверное, послушать на самом деле, не лезть в это во все. Но что есть, то есть. Хотя легко отпустили. Да. То есть они не пытались уговорить, сказать, Они знали, оставайся. что бесполезно.